Слева кукла, справа жук, слева туфля, справа лук, слева стол, а справа стул, рыжий кот на нем уснул. Справа кубик, слева зуб, слева дудка, справа суп, справа книжка, слева лес, в нем деревья, Домик. лес. Лево-право, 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 ла-ла-ла. Лево-право, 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 ла-ла-ла. Лево-право, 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 ла-ла-ла. Лево-право, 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 ла-ла-ла. А теперь поиграем в угадайку. Угадай, где машинка? Машинка слева. А где яблоко? Яблоко справа. А где паровозик? Паровоз тоже справа. Где находится солнце? Солнышко слева. А где сейчас находится гитара? Гитара справа. А теперь все вместе давайте. Пойдем. Лево-право, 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 ла-ла-ла.